Холодный ноябрьский ветер врывался через автоматические двери терминала, обжигая лицо Сергея, когда он почти бегом пересекал зал вылетов. Его пальцы сжимали ручку чемодана так, будто от этого зависела жизнь. Телефон вибрировал в кармане, отправляя одно уведомление за другим. Посадка началась. Gate 27 закрывается через 15 минут. В ушах звенела мысль: если я опоздаю, все пропало. Он бежал, лавируя между людьми. Чемодан подпрыгивал на стуках плиточного пола. Дыхание сбивалось. Сердце билось слишком громко, почти больно. Все внутри — тревога, спешка, гул недосказанных слов, которые он не успел сказать сыну, бывшей жене, самому себе. И вдруг мир остановился. Колесо чемодана резко зацепилось за что-то мягкое, и Сергей, теряя равновесие, споткнулся, чуть не упав. Черт! А выдохнул он и резко обернулся. Прямо на проходе, у самой стены, сидела худенькая девочка. Возраст определить сложно. То ли 10, то ли 12. На голове растянутый серый капюшон, щеки красные от холода, пальцы синие, но глаза. Глаза были странные, слишком спокойные, слишком взрослые. Перед ней лежала старая потрепанная колода карт Таро и картонка с кривыми буквами: «Погадай за еду или чай». Мимо проходили люди, торопливые, шумные, обремененные чемоданами и тревогами. И никто даже не замечал ее, как будто она — часть пола, стен, полей. «А ты что творишь?» Сорвался Сергей, раздражение прорвалось, как пар из-под крышки. «Чё ты сидишь прямо на проходе, дура? Хоть бы в сторону отошла». Девочка медленно подняла голову. Ни слез, ни страха в глазах, только тишина. Она посмотрела прямо в него и спокойно сказала: «А ты почему все время бежишь?» Сергей замер. От неожиданности, от странности этого вопроса. «Что?» — выдохнул он, моргнув. «А ты бежишь, как будто если остановишься, пропадешь», — так же ровно сказала девочка. «Но внутри ты и так уже опоздал». Эти слова вонзились, как нож. Он хотел отмахнуться, сказать «чушь», но почему-то не смог. Внутри все сжалось. Всплыли образы: пустая квартира, чемодан, который всегда собран, голос сына: «Пап, ты опять уезжаешь». Он резко отвел взгляд. «Мне некогда. У меня самолёт». «А ты боишься не самолета», — тихо добавила она. «Ты боишься, что тебя перестанут ждать». Сергей застыл. Вокруг все шумело: объявления о рейсах, колеса тележек, запах кофе. Но между ним и девочкой словно образовался пузырь тишины. Только их дыхание, только эти глаза. Он мог пройти мимо. Мог сделать вид, что ничего не услышал. Но почему-то стоял. Почему-то не мог уйти. Сергей сел рядом с девочкой на холодный пол аэропорта, все еще ощущая удар адреналина от спешки и досады на себя. Рядом проходили люди, спешили к своим рейсам, разговаривали по телефону, громко смеялись, но для него весь этот шум исчезал, растворялся. Он слышал только ее тихий голос. «Откуда ты знаешь?» — спросил он наконец, с трудом скрывая дрожь в голосе. Девочка посмотрела на него так, будто читала мысли, слова, которых он сам еще не произнес. «Я вижу». «В глазах у людей», — сказала она, — «видно, кто теряет время, а кто теряет себя». Сергей откинулся на спинку кресла, взгляд потерялся в огромных стеклянных окнах, за которыми горел летний закат, хотя на улице была ноябрьская сырость и холод. Он вспомнил последние месяцы своей жизни. Офис, который казался клеткой, постоянные командировки, разговоры с бывшей женой через слезы и обиду, сонные глаза сына на экране телефона. Все это сжималось внутри него, как скрученная пружина. «А ты слишком молода, чтобы понимать жизнь», — пробормотал он, чуть раздраженно, «и слишком стара, чтобы сидеть на полу». «Я понимаю больше, чем кажется», — тихо ответила девочка. «Ты думаешь, у тебя одна спешка на самолет, но на самом деле ты убегаешь от себя, от того, что ждет тебя дома». Сергей на мгновение замолчал. Он посмотрел на ее руки. Тонкие пальцы сжимали старые карты, ногти в земле, пальцы дрожали.
но движения были увереннее, как у профессионала. Казалось, она не просто девочка, а зеркало, которое отражает его самые сокровенные страхи. «Хочешь, я скажу, успеешь ли ты на самолёт?» А неожиданно спросила она, держа перед ним карту. «А не нужны мне эти глупости», — отрезал он, с трудом удерживая раздражение. «А глупости — это убегать от себя», — тихо сказала девочка. «И идти по жизни, как будто все можно исправить временем, а не действиями». В глазах Сергея появился сумбурный огонь, смесь злости, усталости и неожиданного интереса. Он никогда не думал о себе в таких словах, никогда не видел своей собственной тревоги в глазах другого человека. «Ты, как это называешь?» — спросил он осторожно. «Гадалка», — ответила она с легкой улыбкой. «А только я не предсказываю рейса и не гоняю людей по времени. Я показываю дорогу к себе». Сергей сжал кулаки, ощутив, как старая, незажившая рана снова вскрывается. Развод, утрата, ошибки, слова, которые он не сказал сыну, улыбка, которой он лишил самого дорогого человека. И тут эта девочка, маленькая и тихая, сидит перед ним, как будто видит все, что он пытался спрятать. Он не знал, что делать. Он должен был вставать, бежать, терять все, что еще можно спасти. Но он не мог. Его ноги словно приросли к полу. И чем дольше он смотрел на нее, тем больше ощущал, эта встреча не случайна. «Иногда нужно остановиться, чтобы жить», — продолжила она, раскладывая перед собой карты. «А ты бежишь, как будто если не успеешь на рейс, упустишь все. А на самом деле упускаешь себя». Сергей закрыл глаза. Его грудь сжалась, дыхание стало прерывистым. Внутри него что-то сломалось и одновременно проснулось. Он почувствовал, как старые страхи и сожаления сменяются странным теплом. Ощущением, что еще есть шанс, что еще есть путь, даже если он не туда, куда он привык смотреть. И тогда, впервые за долгое время, он позволил себе замереть, посидеть, дышать, слушать. И почувствовал, что спешка, паника, суматоха — это всего лишь часть пути, а не его конечная цель. Девочка аккуратно разложила перед собой карты. Движение было медленное, словно она коснулась чего-то живого. В воздухе запах старого картона, слегка пыльного, и одновременно что-то почти магическое, будто история тысяч людей осталась на этих картах. Сергей наблюдал, не в силах отвести взгляд. Он был как завороженный. Каждый ее жест, каждое слово, будто отражение его собственных мыслей. «Смотри внимательно», — тихо сказала она. «Здесь нет случайностей. Карта показывает не твой рейс. Они показывают твою жизнь». Сергей сжал кулаки. В голове промелькнула мысль: «Зачем я здесь? Почему я остановился?» Он готов был бежать, но внутренний голос, тот самый, который он игнорировал годами, сказал: «Слушай». Девочка перевернула первую карту. «Башня». «Разрушение», — сказала она спокойно. «Но не наказание. Это шанс построить заново». Сергей скривился. «Разрушение», — мысленно повторил он. Он вспомнил офис, который буквально обрушился на него после увольнения. Развод, пустая квартира, пустой холодильник, письма, на которые никто не отвечает. Все это казалось башней, которую он не смог удержать. «Я не могу строить заново», — пробормотал он. «У меня нет времени». «А время всегда есть», — сказала девочка. «Но чаще всего его теряют те, кто убегает». Сергей посмотрел на нее, на ее глаза ребенка, в которых неожиданно горела взрослость. Он услышал себя, свои страхи, свои ошибки. Она перевернула следующую карту. «Повешенный». Сергей почувствовал, как сердце сжалось. Этот символ ассоциировался с потерей, с бессилием, с выбором, от которого зависит все. Он хотел отвернуться. «Это смерть?» — тихо спросил он, едва слышно. «Нет», — ответила девочка мягко. «Это про выбор. Иногда, чтобы жить, нужно остановиться, посмотреть на себя, а не на то, куда все бегут». Сергей закрыл глаза. Он вспомнил сына,
который перестал писать, улыбку бывшей жены, которая стала редкой, почти чужой. Он вспомнил себя в пустой квартире, как будто вся жизнь проходила мимо. И вдруг он почувствовал, как старые раны начинают жечь, но уже не болью, а сознанием. Девочка перевернула последнюю карту — солнце. «Вот оно», — сказала она с легкой улыбкой. «Ты думаешь, все потеряно, но свет все еще идет к тебе. Не от того, от кого ждешь, а от того, кто рядом». Сергей посмотрел на нее и впервые заметил странное тепло, исходящее от маленького тела. Он вспомнил детство, когда верил в чудеса, в судьбу, в добро. Он вспомнил свои мечты, которые когда-то казались нереальными, а теперь почти невозможными. «Ты говоришь о жизни, не о рейсе», — сказал он тихо, с трудом глотая комок в горле. «Именно», — кивнула она. «Люди думают, что бегут за временем. На самом деле они бегут от себя». Сергей глубоко вдохнул. Ему казалось, будто за несколько минут он прожил года. Боль, страх, сомнения, надежды. Все смешалось. Он понял, что это не просто встреча, а момент, который может изменить все. Он посмотрел на часы. До посадки осталось 5 минут. Все в нем кричало «Беги!». Но что-то внутри уже не хотело спешить. Что-то тянуло остаться, выслушать, понять, остановиться. «Мне нужно идти», — наконец сказал он. Но голос дрожал. «Или остаться», — спокойно ответила девочка. «Решение за тобой». Именно в этот момент Сергей впервые почувствовал, что спешка не его враг. Его враг — страх. Страх потерять себя. Сергей сделал шаг к выходу, его пальцы сжимали ручку чемодана, сердце билось как сумасшедшее. В голове звучал постоянный ритм: «Беги, иначе опоздаешь, потеряешь все, что возможно спасти». Но чем дальше он продвигался, тем сильнее ощущал странное тяжелое притяжение, что-то удерживало его. Он остановился и обернулся. Девочка сидела, прижимая к груди колоду карт. Ее взгляд был пронзительным, спокойным, и в нем читалось одновременно предупреждение и надежда. «Постой!» — крикнула она, но ее голос был тихим, почти шепотом. «Ты думаешь, что спешишь к рейсу? На самом деле ты спешишь уйти от того, что важнее всего». Сергей замер. Внутри него все сжалось, странная смесь гнева, растерянности, тревожного любопытства. «А что ты имеешь в виду?» — спросил он, чуть дрожа. «Ты убегаешь от того, кого потеряешь, если не остановишься». А девочка наклонилась, словно пытаясь заглянуть внутрь его души. «А от того, кто ждет тебя здесь, а не там, где ты думаешь, что все спасешь самолетом». Сергей почувствовал, как его ноги подкосились. Он взглянул на людей, бегущих к своим рейсам, и внезапно ощутил их пустоту, бессмысленность этой суеты. Все, что казалось важным, цифра, время, работа, сжалось в ничтожную точку по сравнению с этим ощущением настоящего момента. «То», — почти шепотом спросил он, не решаясь поверить своим ушам. «Человек, который ждет тебя». Сергей ощутил странное, болезненное давление в груди. Сердце будто разрывало от противоречия. С одной стороны, рейс, деловая встреча, деньги, репутация. С другой — чувство, которое не позволило ему просто пройти мимо. Он сделал шаг назад. Его пальцы чуть ослабили хватку чемодана. Девочка встала, легкая и тихая, словно тень. В ее глазах было что-то странное, уверенность и мягкость одновременно, словно она знала, чего он боится больше всего. «Если уйдешь сейчас, — сказала она, — ты выиграешь время, но потеряешь то, что действительно важно». Сергей почувствовал, как в голове все перемешалось. Сын, который перестал писать, голос бывшей жены, пустая квартира, воспоминания, которые теряли смысл. И вдруг он понял, это не просто предупреждение. Это возможность исправить то, что он разрушил сам. «Где он?» — выдохнул он, едва слышно. Девочка кивнула в сторону выхода на улицу. «Там, где не самолета, а дорога домой». Сергей шагнул в сторону двери, останавливаясь на пороге.
Холодный воздух ударил в лицо, заставляя сердце биться быстрее. Он услышал шум города, машина, людей, но этот шум не был страшным. Наоборот, он казался живым, настоящим. В его груди заклокотало ощущение, что он наконец понимает, что значит жить. Не бежать от себя, не спасать карьеру, не спешить к рейсу, а слышать, видеть, ощущать людей, которые действительно важны. «Я», — начал он, но не знал, что сказать. Слова застряли в горло. «Просто иди», — сказала девочка. «И будь готов увидеть то, что ты потерял». Сергей посмотрел на нее и впервые за долгое время почувствовал, что решение его собственное. Не навязанное временем, не обязательствами, не чужими ожиданиями. Он отпустил чемодан одним плавным движением и сделал шаг в новую жизнь. Сергей вышел из аэропорта. Холодный вечерний воздух резко ударил в лицо, обжигая щеки, но вместе с ним пришло ощущение реальности, которого так давно не хватало. Он стоял на тротуаре, оглядываясь по сторонам, и впервые за долгие месяцы почувствовал, что мир вокруг живет не для него, а вместе с ним. Ветер трепал волосы, за его спиной шумела проезжающая машина, огни фонарей отбивались на мокрой брусчатке, создавая золотые блики на асфальте. Сергей делал шаг за шагом, каждый из которых давался с трудом. Привычка бежать и спешить была сильнее. Но внутри что-то шептало: «Иди медленно. Смотри, чувствуй». И тогда телефон завибрировал. Он вытянул руку, дрожащую от волнения. На экране короткое сообщение: «Пап, я рядом с тем фонтаном, где мы кормили голубей. Придешь?» Сергей замер. Сердце забилось так, что казалось, слышно было каждый удар. Он вспомнил, как давно не видел сына, как исчезли их разговоры, как маленькие слова стали редкими, а улыбка сына почти чужой. Он не сразу поверил. Мальчик все еще был там, жив, ожидая. И все, что нужно было, остановиться, выслушать, увидеть. Он сделал несколько быстрых шагов по мокрому тротуару. Сердце все еще сжималось от напряжения, но внутри появилось странное тепло. И вот, фонтан, вода бьет в воздух, отражая огни города, и на его краю стоит мальчик. Маленький, но взрослый в своей тревоге, держащий игрушку, которую отец подарил ему летом. «Пап», – прошептал он, глаза широко раскрыты, смешанные эмоции, радость, обида, страх. Сергей не сдержался. Он бросился к сыну, обнял его так, будто хотел передать всю потерянную любовь, все сожаление, всю усталость. «Прости», — сказал он, сжимая плечи сына. «А я устал убегать». «А я тоже», — тихо ответил мальчик, прижимаясь ближе. И в этот момент он заметил ее. Девочку-гадалку больше никто не видел. Она стояла чуть в стороне, легко, почти прозрачно, с легкой улыбкой, которая говорила: «Ты сделал правильный выбор». Но когда Сергей обернулся, чтобы поблагодарить ее взглядом, ее уже не было. Он понял неожиданную истину. Она никогда не была обычным ребенком. Она была отражением его совести, его внутреннего голоса, того, что он давно игнорировал. Все, что казалось случайностью, было частью его пути к себе самому. Сергей стоял у фонтана, держа сына за руку, и впервые за годы почувствовал полноту момента. Боль и страх остались позади, но не исчезла, они трансформировались в понимание. Его жизнь снова стала настоящей, потому что он остановился и увидел самое важное. Вокруг продолжал шуметь город, огни мерцало, холодный воздух трепал одежду, но внутри было тепло. Тепло, которое невозможно было не потерять, не забыть. Он вдохнул глубоко. Впервые за долгое время не спеша. Не бежал. И понял, иногда, чтобы успеть в жизни, нужно просто остановиться. И это было начало новой главы. Без бегства, без сожалений, но с надеждой, с любовью и с тем, что действительно имеет значение.